С вами ПСЖ Империя. Я просто хочу снять анимацию. Я вам хотел сказать. Уважайте ПСЖ и Францию. Франция лучшая страна, а ПСЖ самая лучшая футбольная команда. Если что, можете не уважать. Можете прям не уважать, если вы хотите так. Все равно нас так учили. Если у человека другая мысль, а у другого человека тоже другая мысль, то что они не могут дружить. Так, поэтому уважайте ПСЖ и Францию. Не хотите, не уважайте. Ладно. Всем пока. Хорошего вам за этого дня и хорошей учебы. Арамиды, арагва.